гостей и любимых подписчиков. Давайте с вами сделаем расклад. Стучит, гремит, и что мне дверь откроет? И что мне сердце успокоит? Выбирайте свою позицию. Думайте о себе, проговаривайте свое имя. А мы с вами посмотрим, что вам стучит и что вам гремит. Что вам дверь откроет? И что вам сердце ваше успокоит? Ну, я думаю, все уже определились, поэтому мы трешечек и двушечек убираем. Я приветствую единичек. Здравствуйте, мои дорогие зелененькие камушек. Давайте посмотрим, что вам стучит. Ну, во-первых, у вас будет какая-то обида, которая давно у вас зависла. Вы были в неведении чего-то, а когда вы узнаете истинную какую-то новость, которая вас кто-то обманывал, возможно, кто-то какой-то враг был, который вам причинял много горести, обиды, кто-то пообещал много, но ничего не сделал, использовал вас в своих корыстях, поэтому у вас возникла ситуация обиды. Что вам гремит? Гремит праздник, у вас будет какой-то в семье разговор, будете решать материальную сторону, кто-то что-то приобретет, у вас улучшение будет немножко. Дверь откроет, что вам? Дверь откроет у вас, вы приобретете мудрость, научитесь, ну, кто-то тут, я смотрю так, что у вас тут постепенно вы научитесь сами пробиваться в жизни, зарабатывать деньги, а также кому-то придется поменять работу, уехать, возможно, место жительства поменять, и поэтому это будет у вас новое решение. И сердце что успокоит? Во-первых, у вас все получится, то, что вы наметили. Вот эти все страхи, уйдете со страхов, и у вас будет улучшение, будете под защитой, новое продвижение, на работе будет стабильность, поддержка будет вашего мужчины, у вас хорошая родовая защита, вас оберегают, любят, ценят. Вы сами мудрый человек, который ваша жизнь, просветление будет того, что вы не будете теперь под контролем кого-то, не дадите себя, допустим, одурачивать, не будет человек кто-то вам ставить условия по финансам, а вы сами будете зарабатывать, сами будете продвигаться, и в вашей жизни все наладится в лучшую сторону. Вот такой получился расклад для единичек. Пропишитесь, кому как проигралось. Ставьте лайки, нажимайте на колокольчик, делитесь моим видео, кому понравилось, пишите свои чудесные истории. Я с вами прощаюсь, всех благ, пока-пока. А я приветствую двушечек, синенький камушек. Давайте посмотрим, что вам стучит в вашу жизнь. Ну, новое начинание стучит, у кого-то повторный брак. Отсекете тех недоброжелателей, уберете из своей жизни старые привязки, будете учиться жить по-новому, вот, продвигаться в пути. Гремит вам мужчина, который, ну тут говорится о том, что тут мужчина, который защищает ваши интересы, который учит вас правильно принимать решения, который продвигает вашу жизнь, оберегает вас, защищает вас. Дверь откроет кто вам? Дверь откроет новое явление, новая сила, новый виток вашей жизни. Дверь откроет вам то, что не стоит вам отталкивать от себя мужчину, и нужно будет поверить, то, что в прошлом у вас были какие-то неприятности, то, что вы ушли, развелись, получили какую-то травму жизненную, это все осталось в прошлом. Сейчас с вами входят новые энергии в вашу жизнь, и сейчас вы уже научились мудрости, любви, отстаиванию себя, разбирайтесь в людях. Этот урок вам приобрел вашу ценность, знаете, что вы хотите. Вы уже много что испытали, поэтому расстраиваться на то, что вам будет предложение сделано, что вы будете входить
в новую семью, возможно, повторный брак, мужчина энергичный, властный такой, энергии у него мягкие, он заботливый, ласковый, совершенно противоположность того мужчины, который у вас был в прошлом. Не нужно быть колким на это, защищаться, да позвольте мужчине ухаживать за вами, поверьте в вашу любовь, поверьте в ваше счастье, которое вам идет. Вы сейчас на вершине нового успеха, вы думаете, что вы стоите как над пропастью, вы не знаете, двигаться вам или нет, хочется новых изменений, но вы боитесь этого нового, что входит в вашу жизнь. А вам говорят, не бойтесь, двигайся вперед, все тебя ждет, все ты будешь под защитой, ты будешь любим, прекрасный, убирай свои страхи, не борись с ними. И дело в том, что прошлое, все, что хуже было в вашей жизни, все это осталось в прошлом. Оно к вам не вернется. Вас будет только хорошее, только светлое, только любимое, только прекрасное. Ты не будешь просто использованной мужчиной, как вроде любовниц. Ты будешь настоящей женщиной, женой. Ты входишь в свою силу, женскую силу. Ты поборола все эти искушения. Ты научилась правильно мыслить, отстаивать свои мысли. И по справедливости заслуживаешь счастья. Поэтому в твою жизнь идет достаток, совместное производство, совместный бизнес, решения совместные с поддержкой мужчины. Этот треугольник, вам уже выходите вы с него, вам он не нужен, поэтому ты сама властная, любимая, прекрасная, желанная принцесса, которая по праву сядешь на свой трон, и не бойся своего нового окружения, не бойся своей нового предложения, а вступай в свою жизнь быстренько, и все у тебя получится очень хорошо. Поэтому у кого-то повторный брак, будет только счастье, и будет лучшее. Все плохое, что было, осталось в прошлом. Вы уже отработали все кармические задачи, все пути, и сейчас нужно перестраиваться на новую волну счастья. Даже если опасности нависли, вы идите вперед с тем мужчиной, которому вы доверяете. В вашей жизни все поменяется к лучшему. Желаю всех благ, пропишитесь, кому как проигралось. Я приветствую трешечек. Давайте посмотрим, что вам стучит. Стучит у вас открытие дорог, быстрое передвижение в жизни, уйдете от всяких неприятностей, залечите раны, кто-то уйдет от опасности, будет у вас солнце, рождение ребенка, вы будете четко знать свою линию, научитесь быстрому передвижению, вы очень властная, прекрасная женщина, в вашу жизнь входит любовь, вы привыкли жить в роскоши, достатке, вы очень ценный человек, вас ценят, любят, уважают. Вот, и вы научитесь новые возможности ваши. Ну, придется что-то потратить. И дело в том, что сейчас у вас начинается жизнь ваша с нуля. То есть получается новая жизнь, новая энергетика входит в вашу жизнь, и вы сами будете учиться жить по-новому. Отстраивать новую жизнь, новые финансы, новое передвижение, новый дом, новая покупка, новое общество, новые люди. Это все так быстро решается. И солнечные дни в вашу жизнь наступят буквально через пару месяцев. И такой получился расклад. Благодарю трешечек. Пропишитесь, кому как проигралось. Ставьте лайки, нажимайте на колокольчик, пишите свои чудесные истории. А я вам желаю всех благ. Пока-пока.